Когда вертолет садится на палубу фрегата «Гетьман Сагайдачный», шум такой, что закладывает уши. Два вертолета и 6 военных катеров провели учения, чтобы проверить в деле новые корабли – «Выжгород», «Кременчук», «Лубны» и «Никополь». Малые бронированные артиллерийские катера предназначены для охраны и защиты пунктов базирования морских коммуникаций, спасения судов и летательных аппаратов, которые терпят крушение, а также для борьбы с пиратством, незаконной миграцией и контрабандой. Проект является достижением научно-технических исследований отечественных конструкторов. Ранее были выпущены катера «Акерман» и «Бердянск» этой же модели. Во время тактических испытаний они показали хорошие ходовые качества и бесперебойную работу системы механизмов, а также надежность матчасти. Теперь учения проходят новые бронекатера 58-155. Их командирами стали выпускники морской академии. Корабли тактичной группы в составе 6 МБАКів проекту 1258 відпрацьовували спільні дії щодо охорони оборони пункту базування міста Одеса. В частності, відпрацьовувався елемент протикорабельна оборона пункту базування. Кораблі виконували завдання в 3 елементи. Перший елемент – це розгортання з пункту базування, який ви наблюдали. Другий елемент – це тактичне маневрування в строях гардерах, виход на бойовий курс і проведення самого знищення противника. І третій етап – це зараз проходить згортання сил, повернення до пункту базування. После проведения испытаний корабли будут включены в состав военно-морских сил Украины. На очереди усиление новыми ракетными катерами. Згідно програми розвитку, ми найближчим часом, я впевнений, що всі роботи будуть проведені вчасно, отримуємо 2 десантно-штурмових катера. Вони більш, як кажуть, потужніші і більш по габаритам вони більше. І будуть відповідати вимогам сьогодення. І досить, я скажу, ретельно відпрацьований був проєкт цього катера. Він маневрений, він скоростний і вже наближається до показників москітного флоту. В День вооруженных сил Украины будет традиционно поднят флаг военно-морских сил и пройдут церемонии возложения цветов к мемориалам погибших воинов. Дмитрий Богомолов, Денис Рудь, телеканал «Репортер».